Дайте скажу. У мене немає цього дослідження, я зараз не можу сказати. Там є а, взагалі по більшості наших клієнтів а, маю знатися, Google дає трішки більшу конверсію. значно, але більшу. А, там є інша статистика а, з розділенням по категоріям запитів. А, от є певні запити, які в Яндексі дають дуже конверсію сильно більшу, ніж в і, де, і така статистика, і там знає там знається, значна різниця. Бо різниця між двома і яндексом в середньому ну, незначна в нас. Ну, тобто, не настільки значна, щоб приймати якесь рішення, там, відмовляти чи ставити ні, там, суттєво більшу ціну за яким, якісь яндекс. Су, суттєвої різниці там нема в конверсії. А я зараз поступив, в мене немає цього слайду з собою, але є дослідження о, по. О, Типом певних типом, типом, запитів, запиті, які краще працюють в Яндексі. Та, і там досить суттєва різниця. Ще запитання, будь ласка. Доброго дня. Ви кажете, що майбутнє за продажами, але в принципі далеко не кожна компанія себе може дозволити. Ну, Всі розуміють, що продажа залежить від трафіку і продажа залежить від сайту. Від візабілі, від контенту, від товарів, від послуг. Як можна гарантувати продажі клієнту, якщо ви не можете, ну по суті, я не знаю таких клієнтів, які типу, пішли на те, що їм можна переробити повністю сайт так, як вам треба. Дякую за проснув. Ну, во-первых я сказав, що це будущее, да? А во-вторых, согласитесь, если все построить правильно, то непосредственно оплата за продажу является наиболее выгодной для самого клиента, если построить все правильно. То есть по логике вещей это должно устраивать клиента. То есть если уже компания пошла на такое, если она готова гарантировать, то это должно устраивать и компанию, собственно, и клиента. Действительно, это очень сложно. Вы правильно говорите, это полный комплекс. Это аналитика, это и само состояние сайта и конверсия, юзабилити, все это, это огромный комплекс, и был огромный объем работы. Но в итоге для самого клиента это является наиболее интересным вариантом. Просто, что действительно мало кто готов честно сказать и честно открыть статистику, сколько у него продаж сегодня было. Кто-то, у нас такой менталитет человека, да, вот, да складывается, что где-то он попытается что-то скрыть, что-то не-то показать, но все же в будущем, я думаю, это довольно-таки интересное предложение, которое будет пользоваться спросом в Украине. Что можно говорить про то, что сырого агентства в будущем поменяют модель бизнеса и будет больше заниматься комплексным интернет маркетингом но на продавал там честно пошукать оптимизацию. То есть, что они заняты, там, за юзабилити заняты за ну, разные пошукать оптимизацию, за наполнение, за трохи больше внешних бизнес-клиентов. Я скажу более, что уже настал тот момент, когда компании перерождаются. Вот SEO, да, все там говорят, да я даже не хочу говорить, потому что настолько баян, что там SEO умрет, не умрет. Никогда там не умрет, там просто SEO-компании, они перерождаются в более комплексные агентства, которое предлагает более интересное решение из поисковой выдачи. И действительно, я буду говорить, вот, доклад будет, что изменилось в SEO да, 2011 год. И, вот, про юзабилити то же самое. Компания развивает отдел аналитики, развивает отдел юзабилити, которая позволяет увеличивать конверсию а у сайтов, позволяет проводить более тщательную аналитику по тысячам, десяткам тысяч запросов. И в дальнейшем seo компании будут делать только в этом русле. Развиваться и развиваться комплексно. Потому что ну, другого выхода нет. Уже просто SEO, прийти заказать SEO, продвижение как по каким-то запросам, неинтересно не клиенту, не компании SEO на этом, то есть они перестают на этом зарабатывать, потому что гарантировать в будущем будет сложнее И результат да, по каким-то конкурентным запросам, по какому-то списку слов. Если смотреть на Запад, там больше консалтинг, да, чем гарантии. То есть мы, вот если брать по поводу гарантии, там еще будем, бы, я так понимаю, вести другую сторону, в Одессе очень на 8 конференции обсуждалась, это что. На Западе никаких гарантий там особых нет по поводу того, что какая позиция, какой результат. В основном все работают по индивидуальным схемам, по схеме консалтинга. Окей, добрый. Ну, чтобы найти определенную настройку, можно будет без лиша. Пусть сейчас определение. Вообще вот, допустим, можно поднять позиции, лечь на настройку, если я немного хорошо проспали, там да, ну не надо, там, ну первые два-три позиции, да. А чем вот лучше пользоваться контекстной рекламой? Ну, она, ну, чем выше компенсация она запросе, тем она дороже стоит. Но я вот я уже знаю, что я могу один раз потратить бюджет бюджетную сумму, и она забегается, ну, на позицию. Чем контекстная реклама быстрее распределения бюджета? Ну, вот, какая, какой плюс контекстной рекламы, какой плюс, вот, каких вот контекст и SEO — специальные разные вещи. Да, по тексту придется платить, Постоянно. Так На самом деле, что вас разочаровать? Вечная ссылка, у нас на всю жизнь, вверх в интернет придется все еще долго-долго работать. Да, докупать по чуть-чуть тоже придется. А в результате пересчете на трафик, как там, на стоимость Вот он может просто все у контекст все равно где-то там в какой-то момент приравнивается. Все вообще там выйдет в конечном итоге в долгосрочной перспективе. Это простая математика, не считаем, там, через некоторое время так получается контекст, в контексте есть большой плюс. В контексте вы можете, во-первых, использовать его быстро, то, о чем мы сказали. Второе, в контексте вы можете работать с намного большим количеством запросов, чем вы можете работать в SEO. Да. Работать с так называемым длинным постом. Вот тут там Леду Макарин, там был Макарин, был рассказывал об про длинные посты, про то, как важно получать. И у многих компаний, там, у, опять же, у Макса Макарина презентация это было. У них есть компании, которые 80 90% в этом, в этом и там все ничего не сделать. Что 70% нельзя сделать. Вот, вот вечные ссылки, я тоже, как бы, абсолютно согласен. Вам тяжело будет сейчас, в данный момент. Это было как бы давно, да, и неправда, что вот одну ссылку, там, две, три, десять и вы навсегда там закрепите позицию. Конкуренты же всегда вокруг вас крутятся и всегда они хотят быть выше. Поэтому, ну, по-моему, вообще как бы стоит да, там, забывать конкретно какое-то слово, э, его на первое место. Вы должны думать о развитии своего сайта, о ком э, не одного кода запроса, а, в общем, большого списка слов. И работать на самом деле по SEO тоже можно э, с новотысячными запросами, просто нужна автоматизация для того, чтобы ладно, проводить полноценную аналитику всех этих запросов в, этом слове. Опять же, такой вопрос в контексте. Значит, меня интересует, вот если у вас на ресурсе, да, значит, длительность конверсии свыше 30 дней, вы используете AdWords, насколько я знаю, AdWords отслеживает только 30 дней, да? А используете... Я просто, я просто в части AdWords, я как бы новенький, да, я на базовом уровне я ознакомлен с данными, вот. Я вам скажу я знаю, есть очень много онлайн-программ, которые позволяют отслеживать этих клиентов, и они довольно-таки немало стоят. Я буду рассказывать про Analytics, то вот Analytics отслеживает 6 месяцев. Google Analytics? Да, по умолчанию. Можно поменять а, руками. Это если, если привязать, да? Да, если привязать Analytics, то он отслеживает а, по умолчанию компанию а, 6 месяцев, и этот период можно менять, если вам хочется. Хорошо, тогда встречный вопрос. Почему тогда вот... Американцы, ну, кстати, американские кредитные сновидящики да? Они используют эти тулы, которыми они платят по 5-10% от стоимости запроса, по 3, в зависимости, ну, по 3-10% бюджета на кредитные сновидение То есть, как это смысл, если это можно ручками все настроить в Google Analytics. Вы, я понимаю, не пользуетесь внешним программами, да? Мы в основном пользуемся Analytics-сновидениями. Нам честно хватает, нам аналитикса хватает, да, даже, даже на долгих клиентах хватает более чем. Это, во-первых, во-вторых, у нас, к сожалению, никак не, не на Западе у нас не 100% проходит через сайт. Поэтому у нас еще заниженная план. Как Хотел сказать, был вопрос в конце предыдущего доклада про оплату карточки. Сколько платят карточки? У нас был хороший пример. Правда давно, года 4 назад. Но ну, было очень хорошо видно, сколько у нас платят карточки, сколько на Западе. Мы делали контекстную рекламу для авиакомпаний, в принципе. А компания, было, было несколько рекламных компаний, одна из них была на Великобританию, на Францию, на Германию, Италию, там три компании на Швейцарию на разных языках, то есть не А там, там и 10 компания шла Украина-Россия. и И, сто... и то, что в коммерчество. Стоимость там оплачиванию карточки. И, мне, и в голову никто не поехать за билеты, забронировать билеты. Они не знают, как это будет. хватит удар, если они не знаю, что это. Вот, они карточки привлекли. Там стоимость привлечения одного клиента, с оплатой карточки на сайте было 5 долларов, 4, 8, 12. Ну, если цифры какие-то вполне подходящие, думаю, компания на одной продаже билетов зарабатывает существенно больше на в вот. том украинской авиакомпании, у ну, него просто машины большие нормальные, нормально зарабатывают. Вот. А на Украину там была стоимость одной конверсии и податки 120-140 долларов. Ну, то есть на самом деле конверсии было больше, чтобы не были личные, те, кто по телефону или писем покупали билеты, естественно. То есть компанию продолжали, несмотря на этот показатель, сказать, что что сказали, что нормально, нормально, они просто покупают в интернете. Они, они едут в офис, потом их покупают, они проверяют в интернете, и, если кто-нибудь покупать. Статистика була така, була там 4-5 доларів на чайні країні європейські страни і більше 120 України Ну, Тому не проблема, чому ми говорили про те, скільки відкової. Доброго дня, мене звуть Віталій, я фрілансер. У мене таке запитання, навіть першому. Перше, якщо, наприклад, взяти, створити біскорієнті і одну курсувати по кавному запросу. Шляхом SEO, а на іншу купляти, ну використовувати контексту рекламу. І буде і на ту, і на другу приходити по 100 юзерів в день. Яка, якщо можна так назвати, буде їхня якість в плані конверсії? Тобто 100 користувачів з Google прийшло і 100 з, наприклад, за сенсором. І наскільки вони, ну наскільки де буде вища конверсія, якщо ці сторінки будуть однак? Ну, максимально. І друге питання, що ми відразу. Тут була мова про конкуренцію, конкурентні запроси в тому самому гублі. Я бачив таку ситуацію, коли, наприклад, ходиш подожди, такий, як на мене, конкурентний запрос, «нетбуки недорого. І в видачі Google українського було як український, так і російський сайт. Это значит, что конкуренция низкая чи... я... я сразу на вторую быстренько отвечу. Действительно, когда выдача выдаче и русские, и украинские сайты в украинском угле, то конкуренция этого запроса очень низкая. То есть в таком э, случае украинские, запросы, э, украинские сайты на самом деле не продвигаются такими то запросами, там имеют право быть вот такие российские, которые как бы, где-то там в России продвигаются, и здесь они тоже как бы выскакивают. Поэтому это действительно очень низкоконкурентный запрос. З приводу поєднення. Якщо ставити саме такий експеримент, як ви сказали, добре налаштувати контекстну рекламу і проводити навіть досить гарне SEO, в даному випадку конверсія буде більша з контексту. Я поясню чому. Бо з як не крути, приходить певна кількість трафіку мусорного так званого. По євим запросам. По одному одному ключу скажу. Як фрілансер, фрілансеру, насправді багато залежить від, якщо однаковий трафік однакові умови, багато залежить від, від факторів, в який, наприклад, description попав в видачу. Тобто, якщо. Ні. Якщо в виду попав кращий опис сторінки, то відповідно конверсія буде вища. Якщо попав гірший опис, тоді тоді вибачення. Але прийшов за яким за яким конвертів вже в клієнт? Можна я допоможу. Конверція гнів, в клієнт. Вже прийшов на зраніт, але все одно залежить. Он пришел, он пришел, он тут контекст, мужского пришедшего. Так, заложитесь уже в снипете, в данном случае контексте, в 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 в контексте, в в контексте, будет в контексте, в контексте, в в контексте, в контексте, в цена на ноутбук тысяча гривен, а тут какая-то инфляция или что-то, и цена уже тысяча, ну, полторы тысячи. Но он действительно перешел, а, а, конечно, еще страницы не успел обновиться, да, и информация уже будет божь. В то время, когда в контексте можно информацию поменять, например, моментально, да, выжимать ее больше. Еще кроме этого, где-то в Google, опять же, этот сайт не готовился, было статистика с конверсией в зависимости от По вільниці, звісно, там була статистика з тих позицій об'явління контекстних, яка конверсія. І воно теж відрізняється, після тих, хто першої, посилки конвертуються зовсім не так, як хто приходить з останньої. Хотілося доповнити э, відповідь. Людина питає, э, яка буде конверсія. Якщо користувач отримує і з'ясніть якусь заголовку в результатах пошуку однакової інформації, таку саму однакову інформацію в контекстному оголошенні, то, звичайно, буде конверсія однакова. Але, але а, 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 зазвичай просто все, ну, банальний приклад, можна там ноутбуки от 100 доларів. А все, все ніхто ну, не, не, не пишут, ноутбуки не дорого. У вас може на, у вас може на сторінці бути, наприклад, ноутбуки там, від 300 доларів, але все буде написано, що це не дорого. А в контексті ви кажете, наприклад, на ноутбуки там, від 459 доларів. Тобто тут підалаштування. А в ідеальних мовах однаково. Я думаю, что частота эксперимента теряется в этом случае. Нужно приравнять там, по максимуму, сделать... Согласен. Такой эксперимент, наоборот, эксперимент, если его реально сложно. Если говорить про движение по трафику, то как минимум в два раза. больше. <соединяющие> Даже три. А, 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 скажите, после по Google, у нас все на Google Analytics для зарядного доступа, типа, снова это канальное измерение. Ну, ну, я думаю, мату это Сейчас А, ця послуга дозволяє оцінювати ефективність ваших маркетинга ініціатив з рахунку з перезмішування каналів. Тобто ви можете відслідковувати переходи з SEO, з контексту, звідки хто перший пройшов і так далі. Відповідно питання, як ви оцінюєте такі новоканальні компанії а, по ефективності? Ну і як ви приймаєте вивід, висновок, що Наприклад, в цьому випадку варто запускати і пошукову оптимізацію, і AdWords. Тобто варто знаходитися на першому місці в SEO і запускати контекст Ну Дивіться, тут взагалі не потрібно бути частіше за це на аналітика але потрібна для того, щоб визначити потрібно використовувати, його потрібно використовувати. А, тут... А, коли приймається рішення про використання певного каналу, певного слова і так далі, не приймається рішення використовувати чи ні. Проводити клієнтів як використовувати в питання за яку ціну. А, і в питанні ціни завжди є. За певну ціну я будь-який запит відбуду. Чесно, на, на, на будь-якій сайті своїх клієнтів запропонуйте мені будь-який запит, там, репарати порт, я, я за один центр, чесно. Ну, хай буде. Є, ці, є ціна прийняття рішення, тому там утічене дуже не дуже потрібно. Взагалі, якщо користуватися мультіченне, я чесно, я його недавно запустили, до цього о, там, була деяка подоба мультиченг, можна було використовувати о, там, завдяки спеціальним допис, дописанній стрібів в код аналітику, це можна було через кастомні сегменти там, робити собі теж мультиченел-аналізіку. І ми писали, а з мого досвіду на даний момент, з того, що там, не знаю, ну, не сотні, десятки клієнтів надії. Я дивився мутічену аналітику, а вся ця мутіченна аналітика не дала, ну, не призвела до якогось нового рішення. Тобто ті запити, які працювали, я бачу, вони працюють в мультіченно. Ті канали, які працювали, бачу, працюють і так. Ну, тобто, я про них знав, що вони працюють. Там лише підтвердження того, що вони приймали участь у там, десь пропор цифри пропорційні тому, що було. Тут uh, єдине, що мож, ну, там, де я бачу, що це може спрацювати. Наприклад, на цього контексту завжди так буде. Вони як працювали uh, в чистому вигляді, так десь пропорційно будуть працювати і в ланцюжку. Mm -hmm. uh, єдине, де це буде працювати, це якісь або мікійці, або в СММ. От, от там може таке статися, що uh, якийсь канал uh, перевершить себе, uh, ну, він не буде давати напряму багато конверсій, але буде дуже багато. Uh, в ланцюжках давати. І тоді це, мабуть, там ця буде чина аналітика, підносить де його важливість і там в нього з бюджет. Але це не контекст, ісфера. контекст ісфера, і СЕО. Контексті СЕО є одну і те саму одні ті самі цифри, там і там. Буквально останнє запитання, може, закінчуємо. Це можливо, буде контакт, можливо, тому це буде полезно. Смысл в том, что по поводу SEO и э, контекстной рекламы, у меня есть хороший пример, у меня подруга занимается визами, вот, и э, зависит от того, какие у вас цели. У нее была цель быстро сгенерировать себе кэш, ну, кэшкоп, постоянный доход. То есть она в течение там трех недель сделала сайт, естественно, пока она продвинется, SEO займет там, может быть, 3-4 месяца, может быть, 5, так она берет 500 долларов, через контекст скидывает и полторы две тысячи вытягивает в месяц. Прошло буквально месяц, и у него бизнес работает, все отлично, все здорово. То есть зависит от ваших целей, какая у вас цель, долгосрочная, краткосрочная. У нас, я думаю, что у нас целая наступная сайта, я писал, как будет посвящена по школе организации, когда я писал в свою